Дополнение к 26-му тому. Первое. Письмо Никиты Ивановича Панина по поводу Восточной Украины. «Всемилостивейшая государыня, в присланных ко мне от вашего императорского величества через князя Вяземского репортах в Сенат от генерал-поручика Шпрингера я, хотя не нахожу большой опасности в настоящем положении, однако же, тем не меньше, кажется, нужно, чтоб собрать все разновременные от разных людей разным же людям порученные дела и предприятия, единожды постановить той стороне систему, причем оставаться на настоящее время, какие виды иметь к будущему, и чем после чего до того достизать. Инако же тамошние дела, будучи по своему отдалению паче всех других не сручены, всегда будут и сами подвергаться, и нас здесь подвергать беспокойством и замешательством, особливо, когда их проекты в стороне, а исполнители по большей части во всем ожидают и полагаются на здешние резолюции, которые, однако же, и не инако, как по большей части нерешительными, всегда же поздними к ним доходят. В рассуждении сих консидераций я принимаю смелость всеподданнейше представить, не изволите ли, Ваше Величество, указать в сегодняшнее собрание по тем делам призвать генерал-поручика Веймарна как такого человека, который бы в том краю при команде и многие тогдашние несбыточные затеи по клочкам имел в своих руках и об них трактовал, почему он, конечно, в состоянии подать собранию многие основательные объяснения. Собственноручное решение императрицы «Позовите Веймарну и приведите все сие дело в такое положение, как вам Бог лучше на ум положит». Второе. Собственноручная записка Никиты Ивановича Панина. Экстракт моего письма к генерал-поручику Веймарну. Вчерашнего числа в вечеру я получил обыкновенный штафет из Риги от 10 числа. Ее императорское величество во всемилостивейшем ко мне письме приказывать с целомудренным рассуждением изволит, дабы в диспарадном и безрассудном предприятии узнать до фундамента, сколь далеко дурачество распространялось, и тем, если возможно, одним разом пресечь и избавить от несчастья вперед невинных простяков. Причем Ее Величество напоминает и примечать изволит, что с Великого Поста более 12 раз по той же материи разное вранье открывалось, да и в последнем месте пред ее отсутствием один гвардии прапорщик, выписанный ныне в армейские полки, о котором я с вашим превосходительством уже говорил, также врал слышанное на кабаках от самой подлости, будто б Иван жил тогда в деревне под Шлюссельбургом, а многие армейские штаб-офицеры и солдаты ему присягали, и много людей из города к нему туда на поклон ездят. И так изволение Ее Величества, чтоб рассмотреть, не настоящие ли злодеи были причиною и тем разглашением, как о том почти сомневаться невозможно. Почему, ваше превосходительство, соблаговолите при своих расспросах и нуждах, иногда истязаниях доискиваться, когда, как, где и между кем, какие плевелы рассеиваемы были для приуготовления духов к предпринимаемому от них злодейству. Третье. Собственноручное письмо императрицы Екатерины II к графу Румянцеву от 9 июля
1765 года. Граф Петр Александрович, я остановила отсылку указа в духовной комиссии, о котором упомянуто в 16-м пункте моего сегодняшнего письма к вам, и желаю, чтобы вы тамошних несколько называемых панов склонили к подаче челобития, в которой бы они просили облучий у них учреждений, школ и семинарий, и есть ли можно о положении духовенства в штатного состояния. От духовных или светских такой же челобитни иметь, чтоб мы уж знали, как начинать. Мне Николай Чичерин сказал, что митрополит Киевской сам не прочь от всего учреждения будет, понеже он менее дохода с деревень имеет, нежели последний великороссийский архиерей, а мы б ему преосвященному, если б склонился о штатном положении просить, сделали б весьма выгодные для него кондиции. Я все сие поручаю вашей испытанной ревности и искусству. Прошу экскузовать меня, что я по сию пору не ответствовала. Впредь прилежнее буду и остаюсь навсегда с неотменной поверенности и доброжелательства. Московский архив Министерства иностранных дел. Сочинение императрицы Екатерины II, том 3, Санкт-Петербург, 1850 год, страницы 189-190. Конец книги. Читала Валерия Лебедева.